Также система автоматизации на KNX позволяет осуществлять доступ к другим системам, интегрировать их в систему управления зданием. К таким системам относятся система управления доступом, система видеонаблюдения, система технической экстренной сигнализации. Непосредственно с пульта оператора можно просматривать камеры видеонаблюдения, получать извещения о несанкционированном доступе или о том, допустим, кто подошел или пытается пройти в ту или иную зону. Система автоматизации объединяет различные службы гостиницы для создания максимально удобных условий для работы и отдыха.